І знову черговий випуск шкільних новин. Сьогодні у випуску. З Днем народження Мрії. Рівно рік тому на непосхиті шкіл Горлівки Донецької області і всієї України засяяла нова яскрава зірка. Зірка під назвою Мрія. Річниці з дня заснування навчального закладу був присвячений тиждень шани школи. Подвійне свято! 2 жовтня навчальний виховний комплекс No88 багатопрофільний ліцей Мрія відзначив дві важливі події. Перше свій день народження, друге урочисте відкриття школи юного хіміка 21-го століття. Про все це прямо зараз. 2 жовтня 2012 року назавжди увійшло до історії нашого міста, а також до історії кожного з нас. Рівно рік тому наш ліцей гостинно прийняв до себе новий колектив учнів і вчителів та гучним, мелодійним дзвоником оголосив про довгоочікуваний початок інноваційної ери, ери нашої мрії. В рамках тижня шани школи відбулись заходи, присвячені Дню народження Мії. Розпочався тиждень з конкурсу Стивіла. Учні мали змогу висловити свою шану, повагу та любов до своєї школи за допомогою малюнків, фотографій, вірші побажань, проявити усі свої творчі здібності, створивши справжню експозицію, присвячену рідній школі. Фотовиставка Моя школа вчора сьогодні завтра. Стала як справа в Ну святкування. середа стала висловним днем. Кожен учень мав змогу прийти до школи не в шкільній формі, а як на справжнісіньке свято, адже саме 2 жовтня стало днем народження нашої мрії. Завершився тиждень шани у п'ятницю святковим галаконцертом, який був присвячений окрім річниці Дня народження школи ще й дню працівників освіти. Ученики підготували свои творческие подарунки, створивши незабутню святкову атмосферу. 88 школа, мы мечта Любим мы ее больше, чем кино Лучше нашей школы не найдете все равно Вместе мы смеемся, весело живем Учимся, мечтаем, танцуем и поем Лучшие на свете здесь учителя Вот что мы вам скажем Это все мечта не бывает так Скажем, что бывает, да еще и как Повзрослеем мы и пройдут года Но свою мечту мы не забудем никогда Тут, где мы смеемся, здесь сила живем Учимся, мечтаем, танцуем и поем Счастье со свете знаем, ты и соседи знаем я И еще раз крикнем Это все мечта Вітаємо всіх нас з Днем народження школи. Працівникам ліцею ми бажаємо терпіння, творчого натхнення, наснаги. Ми рідко про це вам говоримо, але ми вас дуже любимо і цінимо вашу нелегку працю. Учнів закликаємо берегти і цінувати те, що маємо, адже іншим залишається тільки мріяти. З днем народження рідна школа. Мрійте, адже мрії мають здатність здійснюватися. події. Перше це день народження нашої мрії. Друге це відкриття школи юного хіміка 21-го століття. Щиро просимо до Господи. Раді вас у нас віта, щастя і добра дороги. Гостей народів ми вітаємо щиро, вічаємо хлібом, любов'ю і миром. Раді вітати вас в нашій школі, нашій здійснені імперії. Бажаємо, щоб ваші також завжди збувалися. Проходьте, будь ласка, і почувайте себе, як удома. Сегодня день рождения нашего учебного заведения, нашего прекрасного учебно-воспитательного комплекса «Мечта» состоится еще одно торжественное событие. Ничуть не менее важное, а возможно даже более важное событие – открытие школы юного химика 21 века. Каждому, наверное, известно, что для того, чтобы быть счастливым, недостаточно просто родиться. Нужно расти, развиваться, совершать какие-то свершения, извините за топологию, а то, лаборатории, их научное творчество будет иметь огромные перспективы. Для учителей, например, такому молодому педагогу, как мне, а также таким же мастерам, да, профессионалам, они будут иметь возможность реализовывать свои амбициозные проекты. А городу, конечно же, да, это будет сильный, мощный научный потенциал и будет наращиваться, соответственно, промышленная мощность. Полі різні кабінети, її дошки, її нети, лінгофони кабінет, повен навіть інтернет, все це нам подарували, безвичайно ж лікували. в хімії у нас не займався клас. не було у нас пробірок речовин і навіть снігом. Учні все читали книжки, але ж практики не трішки. Та до нас ми завітали. Сіли кабінет придбали. Ми тепер сюди приходимо стільки класного знаходив. В этот самый час, когда нас как любить у нас, мы безмежно благодарны вам за наш новый и современный кабинет юного химика. И вы чисто обещали, что когда мы вынесем новый химический элемент, то названо его на вашу честь. Андрей Ильич Ярковского получил возможность шагнуть вперед в области химии благодаря проекту «Школа юных химиков». Готовы ли мечта к подобному проекту? Об этом смотрите в специальном выпуске передачи «Ученический барометр». Наш город имеет непосредственное отношение к химии, ведь именно у нас расположен крупнейший химический завод Европы – концерн «Стирол». И поэтому наряду с шахтным городом наш город может смело называть себя «городом химиков». И не случайно на базе Горловского учебно-воспитательного комплекса номер 88 многопрофильный лицей «Мечта» Открывается экспериментальная площадка, где ребята смогут познакомиться с предметом поближе. И центральное место будет занимать кабинет химии. Что думают об этом и какое видят химию наши ученики? Именно на эти вопросы мы сегодня получим ответы. В моем понимании химия ⁇ это наука, которая может понять, наше место в мире, изучить природу и перенять у нее самое ценное, а также творить и создавать. Химия, разноцветная, расторонняя наука – это наука, объединяющая в себе все остальные. Для меня школа инохимиков – это место, где можно узнать много чего нового и интересного и познакомиться с новыми людьми. Дошел ли я себя к юным химикам? Это сложный вопрос. Посмотрим, что будет в конце обучения в школе. Конкретно не знаю, но хотела, чтобы это э, приносило пользу окружающим людям э, в вопросе продолжения жизни, не только лечения, не, не только лечения заболеваний, но и работы мозга и других органов. Химия, в моем понимании, это наука, рассматривающая важные стороны человеческой жизни, глобальные проблемы человечества, вносящая огромный вклад в разработку и изобретание различных технологических новинок. Сам я очень люблю химию за огромный интерес при ее изучении. Для меня химия это Мир замечательных открытий. Мне очень нравится проводить практические опыты и получать в результате яркие и красочные взрывы. Задача школы юных химиков, как я вижу, показать все разнообразие этой науки. Химия наряду с физикой позволяет человеку изучать окружающий мир. Я просто хочу Я просто хочу узнавать все о химии. Школа юных химиков это очень хорошее совпадение с моими интересами. Химию нужно знать так, как люди с ней сталкиваются в жизни и в еде, и в еде, и в быту. Мне нравится наука химия, потому что можно проводить всякие лабораторные работы. Есть те, можно в теории, можно на практику проводить. В наше время без химии жизнь невозможна. Только с помощью химии мы можем получить столько новых и интересных веществ и соединений. В современном мире мало какой человек может прожить без растительных продуктов питания и синтезированных веществ. Химия для меня это опыты, практика, пробирки. Химия привлекает к себе своими тайнами. Каждому хочется проникнуть в эту тайну и узнать о ней еще больше. Химия, в моем понимании, это наука, изучающая свойства и строения веществ и все, что с этим связано. Мне нравится химия, потому что на практике можно делать интересные и запоминающиеся опыты. Каждая наука нужна современному обществу, в том числе и химия. С помощью химии создают оружие и современные приборы, создают препараты от различных болезней. Я знаю две группы главной химии. Это органическая и неорганическая. В свое время она делится на подгруппы. Когда я вырасту, я хочу стать ученым-химиком. Я буду изобретать лекарства, парфюмерию и косметику. Когда я вырасту, я хочу изобрести таблетку от всех болезней. Вот такие результаты показал наш ученический барометр. Какие же перспективы ждут этот проект? Очевидно, мы получим нового ученика, имеющего следующие качества. Терпение, что способствует достижению поставленной цели. Готовность. Отстаивать свои убеждения. Творческое воображение. Профориентационная работа с учащимися старшей школы. Поддержка одаренных детей. Создание информационно-образовательной среды для педагогических работников. Такая химия нам нужна. ведут человека вперед. Без них наша жизнь немыслима, без них человек не живет. Но химия самая важная и больше других нам нужна. Откуда у нас напитки? Откуда посуда, еда? Откуда у нас лекарства? Косметика, мыло, духи, ткани, квартиры, убранства? Всем химия обязана мы. Она интересная, загадочная, но нужно ее учить. Зачем же нужна эта химия? Она нам нужна, чтобы жить. Мы с химией живем, едим и спим, и наш совместный путь не обратим. Встречаясь с ней всю жизнь, ее не знаем, и химиков за магов почитаем. Вы, наверное, никогда не видели, как из стока может получиться вода. А также из воды молоко. как у нас школа начала свое существование. Это просто здорово и действительно символично, что так случилось. Я вас всех поздравляю с праздником, с первым годиком нашей школы, нашей мечты. Поздравляю. Второе. Я сегодня, Николай Ильич, к сожалению, не смог присутствовать. У нас немножко позже будет встреча, рабочая встреча, рабочее совещание. Сегодня присутствует Николай Иванович Батенко, помощник, друг соратник Николая Шайковского, большой помощник нашего города. И немножко позже он скажет слово. Я хочу вам выразить благодарность Николаю Ивановичу Николаю за то участие в тех проектах, в тех инициативах, в которых мы вместе принимаем участие. И в целом только основываясь на инициативе жителей, основываясь на инициативу, инициативу ребята ваших, на инициативу директоров школ, школьных учебных заведений, детских учебных заведений. Мы реализуем все то, что вы видите и подсказываете, то, что вы инициируете. присутствующие, ну, для меня, конечно, скажем так, бальзам на душу, вот, то, что я присутствую в кабинете, в кабинете химии. А, почему? Потому что я по образованию начальник. во-первых, я шестой вот бы я учился в сельской школе сразу и я учился как раз в кабинете химии. Для меня это самое, 6 седьмой, 7-й, 8 класс я заканчивал кабинет химии. Вот это все стояли такие, ну был уровень, конечно, не такой, как у вас высокий уровень, а конечно уровень был примитивный. Вот. Но это был кабинет химии, висела таблица элемента Менделеева, ну, то же самое, И все эти. Действительно, это дети, я вам скажу правильно. У нас уже в государстве, как вы знаете, много юристов, много экономистов других предприятий, других направлений, но мало людей практически или мало специалистов практически специальности. Поэтому сейчас Андрей занимается химией, у нас предприятие сейчас фармацевтическое, но близко с химией, рядом фармацевт, фармацевтика и химия, они где-то рядом. Поэтому мы сейчас костер пытаемся набрать на ту или иную специальность, но нет специалистов. Наши дети будут выбирать этот профиль, тем более, если мы будем иметь такую современную материально-техническую базу. Вам огромное спасибо и передайте, пожалуйста, Николаю Андреевичу. Мы знаем, что он очень достойный человек, имеет очень много почетных званий, но мы взяли на себя смелость присвоить ему еще одно почетное звание. Почетный президент школы юных химиков 21-го столетия. Поэтому, пожалуйста, Передайте от нас искреннюю благодарность. Спасибо вам большое. И надеяться на наше дальнейшее сотрудничество потому что действительно для нашего кабинета нужно, конечно, еще очень много, потому что мы взяли на себя смелость сделать его не просто учебным предметным кабинетом, а сделать его таким науково методичным центром, можно сказать, как для учителей, для, так и для детей, которых мы планируем, не только наших, а вообще талантливых детей, которые хотят заниматься химией, на базе нашей школы сделать такую как бы, секцию, даже еще пока, ну вот наша школа, она будет называться, для подготовки их и к олимпиадам, и к конкурсам, ну и в дальнейшем для их профессии. С вами в студии была Надія Стелпина, там и Нікітюк. До новых встреч! Побачимось.